В 1815 году вулкан Тамбора выбросил в атмосферу около 150 кубических километров вещества. Индекс эксплозивности – 7 из 8. Последствия. Год без лета, неурожаи в Европе и Северной Америке, голод, эпидемии, около миллиона погибших от прямых и косвенных последствий. Это было одно из самых мощных вулканических событий за последние несколько тысяч лет, и оно изменило климат планеты на несколько лет. Теперь вопрос: что если масштаб больше? Не в 1,5 раза и не в 2, а в десятки раз. Что если объем выброса составит не 150, а 1000 или 2500 кубических километров? Что если это будет не обычный вулкан, а то, что геологи называют супервулканом? Это не вопрос из области научной фантастики. Подобные события происходили на Земле неоднократно и произойдут снова. Они неизбежны в том смысле, в котором неизбежны землетрясения, цунами, оползни. Не завтра, не через год и, возможно, не через 1000 лет, но в достаточно длинном временном горизонте они входят в список того, на что способна планета. Вопрос в том, что они означают реально. Не в терминах апокалиптических сценариев, а в терминах физики, климатологии и того, как функционирует современная глобальная система. Подобные системы – это не просто большие вулканы. Это принципиально иной класс геологических явлений. Термин «супервулкан» не является официальным геологическим определением. Он появился в научно-популярной литературе и закрепился как удобное обозначение для вулканических систем с потенциалом катастрофических извержений объемом более 1000 кубических километров вещества. Это соответствует индексу вулканической эксплозивности 8, максимальному значению шкалы. Для сравнения, Кракатау 1883 года имел индекс 6, Тамбора – 7. Каждая единица на этой логарифмической шкале означает примерно в 10 раз большее количество выброшенного материала. Переход от 7 к 8 – это не следующий шаг, а принципиально другой масштаб события. Обычный стратовулкан, конусообразная гора с центральным жерлом, работает как клапан. Магма поднимается снизу, давление преодолевает сопротивление пробки из застывшей породы и происходит взрыв. После извержения конус либо сохраняется, либо частично обрушивается. Так работали Везувий, Этна, Сент-Хеленс. Супервулкан устроен иначе. Под ним находится огромная магматическая камера, не узкий канал, а широкий резервуар с расплавом объемом в сотни кубических километров. Эта камера расположена сравнительно неглубоко, от нескольких до 10-15 километров под поверхностью. Она пополняется магмой из мантии на протяжении сотен тысяч лет. Давление нарастает постепенно, и система удерживается в равновесии до тех пор, пока кровля камеры выдерживает нагрузку. При катастрофическом извержении кровля обрушивается внутрь, образуя кальдеру, гигантскую впадину диаметром в десятки километров. Никакой горы при этом нет, или почти нет. Ландшафт не строится вверх, а проваливается вниз. Йеллоустонская кальдера имеет размеры около 55 на 72 километра. Кальдера Тоба на Суматре около 100 на 30 километров. Это не вулканические горы, это огромные провалы на поверхности Земли, под которыми продолжают работать активные магматические системы. Действующих супервулканических систем на планете несколько. Йеллоустон в США наиболее изученный. Его последнее катастрофическое извержение произошло около 640 тысяч лет назад, и до него были еще более ранние события сопоставимого масштаба. Поле флегрейских кальдер в Италии, у западной границы Неаполя, активная система с периодически нарастающей активностью. Тоба в Индонезии – место сверхкатастрофического события, произошедшего на заре существования современного человека. Кальдера Атитлан в Гватемале. Таупа в Новой Зеландии – система, которая наиболее активно извергалась в исторический период. Это не полный список. Само извержение супервулкана – это событие, которое сложно представить по аналогии с известными примерами. Начальная фаза включает выброс огромного объема пирокластического материала. Расплавленная магма, разорванная расширяющимися газами, поднимается эруптивной колонной на высоту 50 и более километров. Это значительно выше, чем у любого обычного вулкана, и это означает, что вещество попадает не только в тропосферу, но и глубоко в стратосферу. Первые минуты такого извержения – это колонна, которая движется вертикально с огромной скоростью. Она несет миллиарды тонн пепла, газов и вулканических обломков. Под ней – зона уничтожения радиусом в несколько десятков километров, где поверхность Земли буквально переплавляется и погребается. Шум извержения был бы слышен за тысячи километров. Исторические описания Кракатау говорят о звуке, различимом на 4800 километрах.
Звук от супервулканического события был бы пропорционально мощнее. Затем эруптивная колонна обрушивается. Пирокластические потоки, раскаленные лавины из газа, пепла и обломков, распространяются от центра на расстояние в сотни километров со скоростью 200-700 км в час. Температура в таком потоке от 200 до 800 градусов Цельсия. Все живое на их пути уничтожается мгновенно. Зона прямого поражения пирокластическими потоками при том давнем Йеллоустонском событии охватывала несколько штатов США. Пепловый опад – третий компонент. Пепел, не ставший частью пирокластических потоков, разносится ветром на тысячи километров. При том же извержении пепел достигал Мексиканского залива и Южной Канады. Слои пепла толщиной в несколько сантиметров уничтожают растительность и делают почву непригодной для земледелия на годы. Слой в 10-15 сантиметров приводит к обрушению кровель зданий. При 30 сантиметрах большинство построек в зоне опадения выходит из строя. Параллельно с опадением пепла происходит другой процесс, менее заметный визуально, но глобально значимый – поступление колоссального количества газов в атмосферу. Диоксид серы, хлористый водород, фтористый водород – каждый из них имеет собственные механизмы воздействия. Кислотные дожди от хлористого водорода убивают растительность на площадях, куда пепловый опад даже не доходит. Соединения фтора токсичны для животных, которые поедают загрязненную траву. В Исландии во время извержения Лаки в 1783 году, событие с индексом всего 6, но с огромным выбросом фтора, от фтороза погибло около половины поголовья скота в стране, а последовавший голод унес жизни примерно четверти населения острова. При супервулканическом событии эти процессы масштабируются до планетарного уровня. Но все это непосредственное, местное или региональное воздействие. Глобальный эффект начинается с того, что попало в стратосферу. Супервулканическое извержение выбрасывает в стратосферу колоссальное количество диоксида серы. Тамбора выбросила по различным оценкам от 60 до 200 тераграммов диоксида серы. Это и стало причиной года без лета. Оценки для Тобы – 1000–6000 тераграммов, в зависимости от применяемой модели. Для крупнейших событий супервулканического класса еще больше. Диоксид серы в стратосфере превращается в сульфатные аэрозоли. Они рассеивают и отражают солнечное излучение. Механизм тот же, что при Тамборе, но масштаб иной. Тамбора снизила среднюю глобальную температуру на 0,4–0,7 градуса на несколько лет. Моделирование события класса 8 дает снижение на 5–15 градусов в зависимости от масштаба и широты. Снижение на 10 градусов – это уже не холодное лето. Это климатический режим, при котором большинство современных агропромышленных зон становятся нежизнеспособными. Важно понимать, как именно работает этот механизм по времени. Аэрозоли не появляются везде одновременно. Сначала они концентрируются в тропических широтах, где произошло извержение. Затем постепенно распределяются по обоим полушариям через стратосферные ветра. Этот процесс занимает месяцы. Первый год после катастрофического извержения наиболее тяжелый с точки зрения климатического воздействия, когда аэрозоли достигают максимальной концентрации. Второй и третий годы – постепенное ослабление эффекта, хотя и не полное. Пепловые частицы оседают быстрее, крупные за дни и недели, мелкие за месяцы. Аэрозоли серной кислоты сохраняются в стратосфере значительно дольше, поскольку там нет осадков, которые могли бы их вымыть. Аэрозоли в стратосфере остаются от 2 до нескольких лет. Пока они там, солнечный свет ослаблен. Это означает, вегетационный период сокращается или исчезает полностью в умеренных широтах. Тропические и субтропические зоны получают меньше тепла и нарушение систем муссонных осадков. Арктические и антарктические ледники начинают расширяться. Океанские течения, чувствительные к разнице температур между экватором и полюсами, меняют режим. Теперь, что это означает для людей? Мировое производство зерна сосредоточено в относительно небольшом числе регионов. Средний Запад США, канадские прерии, Европейская равнина, Китайский северо-восток, Индогангская равнина, Аргентинская пампа. Большинство из них находятся в умеренных широтах. При снижении температуры на 5–10 градусов и сокращении инсоляции вегетационный период в этих зонах либо резко укорачивается, либо прекращается. Одновременно нарушение муссонов ударяет по тропическому сельскому хозяйству. Современные глобальные запасы зерна – это примерно 2–3 месяца потребления при нормальном режиме производства. Если производство падает до нуля или близко к нулю на несколько лет подряд, буфер исчерпывается за первый год. Дальше – дефицит продовольствия в глобальном масштабе.
Не голод в одном регионе, как при Тамборе, а нехватка еды одновременно во всех основных зернопроизводящих регионах. Это, вероятно, самое тяжелое из прямых последствий. Не радиация, не пирокластические потоки, не пепел, а дефицит еды. Помимо сельского хозяйства – транспорт. Авиация работает только при определенной концентрации вулканического пепла в атмосфере. В зонах высокой концентрации пепла полеты невозможны. Твердые частицы разрушают турбины. После извержения Эйяфьятла-Якудля в Исландии в 2010 году при индексе эксплозивности всего 4 европейское воздушное пространство было закрыто на несколько недель с экономическим ущербом в миллиарды евро. При событии класса 8 воздушное пространство над значительной частью планеты было бы закрыто на месяцы. Это разрывает цепочки поставок, нарушает медицинскую логистику, останавливает международную торговлю. Электроэнергетика. Солнечные панели при значительном затемнении теряют эффективность. Ветровые турбины работают, гидроэлектростанции тоже, но их производительность зависит от стока рек, который меняется при изменении режима осадков. Системы с высокой долей возобновляемой энергии оказываются более уязвимыми при продолжительном затемнении. Экономические последствия. Финансовые рынки реагируют на неопределенность. При событии, которое создает неопределенность относительно глобального продовольственного снабжения на несколько лет вперед, поведение рынков капитала, страхования, сырьевых товаров непредсказуемо ни в деталях, ни в масштабе. Исторических аналогов для современной глобализованной экономики в таких условиях нет. Единственный приближенный прецедент – Тамбора 1815 года, когда последствия одного вулкана ощущались в нескольких десятках стран одновременно. Но тогдашняя экономика не была взаимосвязана так, как сегодня. Разрыв цепочки поставок в одном месте немедленно аукается в десятки других. Теперь главный вопрос. Может ли все это уничтожить человечество? Честный ответ – нет. Не потому, что последствия несерьезны, а потому что человек – исключительно адаптивный вид с исключительно широкой географической дистрибуцией. Вспомним. Извержение Тобы, произошедшее около 74 тысяч лет назад, крупнейшее за последние несколько миллионов лет, выбросило от 2000 до 3000 кубических километров вещества. Ряд исследователей предлагал гипотезу бутылочного горлышка, резкого сокращения человеческой популяции до нескольких тысяч особей. Генетические данные указывают на то, что популяция действительно была очень небольшой в соответствующий период, но вид выжил. Причем без сельского хозяйства, без логистики, без медицины и без глобальной системы коммуникаций. Современное человечество имеет несопоставимо больше ресурсов для адаптации, не только технологических, но и институциональных. Международные системы мониторинга, стратегические продовольственные резервы, возможности для быстрого перемещения производства в защищенные зоны. Ни одна из этих систем не рассчитана на события класса 8, но они существуют, и они работают лучше, чем ничего. Что реально могло бы произойти при катастрофическом извержении супервулкана класса Йеллоустона? Несколько лет тяжелейшего продовольственного кризиса в глобальном масштабе. Значительное снижение численности населения планеты. Не за счет прямого физического уничтожения, а за счет голода, болезней, связанных с ним, и вторичных конфликтов. Коллапс значительной части экономической системы на время климатических нарушений. Долгосрочные изменения сельскохозяйственной географии. Зоны, которые сегодня кормят миллиарды, могут оказаться временно непригодными, а другие регионы – неожиданно выгодными для земледелия. Перераспределение населения. Некоторые регионы мира при этом пострадали бы значительно меньше других. Зоны с умеренным климатом в южном полушарии – Южная Бразилия, Уругвай, часть Аргентины, Южная Африка, Австралия – в силу географии получили бы меньший климатический удар и могли бы стать временными центрами производства продовольствия. Экваториальные регионы с устойчивыми температурами тоже. Геополитика такого мира была бы принципиально иной, чем сегодня. Центры власти смещались бы вместе с центрами сельскохозяйственного производства. Это катастрофа невероятного масштаба. Это не конец человечества. Между этими двумя утверждениями огромное пространство конкретной работы. Продовольственные резервы, аварийное производство еды при ограниченной инсоляции, международные соглашения о приоритетном распределении ресурсов в кризисных ситуациях. Именно это пространство и заполняется. Медленно, постепенно, часто под влиянием событий меньшего масштаба, которые задают правильные вопросы без максимальных потерь. Что преувеличено в популярных сценариях? Прежде всего, предположение о мгновенном глобальном уничтожении. Пирокластические потоки, сколь бы разрушительными они ни были, не охватывают всю планету. Они действуют в пределах нескольких сотен километров от кальдеры.
Большинство людей на Земле живут значительно дальше от любой из известных супервулканических систем. Прямое физическое воздействие катастрофично для региона и ограничено для всего остального мира. Второе преувеличение – идея о том, что подобное событие произойдет внезапно и без предупреждения. Супервулканические системы демонстрируют предвестники на протяжении десятилетий и даже столетий до катастрофического извержения. Йеллоустон непрерывно мониторируется сетью сейсмографов, GPS-датчиков, термических и геодезических инструментов. Поднятие земной коры, изменения в гидротермальной системе, нарастание сейсмической активности – все это фиксируется в реальном времени. Текущие данные мониторинга не указывают на приближение катастрофического извержения. Флегрейские поля, которые в последние годы демонстрируют нарастающую активность, тщательно наблюдаются итальянскими и международными службами с планами эвакуации для окрестных населенных пунктов, которые пересматриваются по мере поступления новых данных. Это пример того, как современная наука работает с потенциальными долгосрочными угрозами, не через тревогу, а через систематическое наблюдение. Третье. Вероятность. Вопрос «может ли?» – один вопрос. Вопрос «насколько вероятно?» – совсем другой. Последнее катастрофическое извержение Йеллоустона произошло примерно 640 тысяч лет назад. Предыдущее – 1,3 миллиона лет назад. Эти события разделены интервалами в сотни тысяч лет. Применять к этому ряду простую статистику и говорить о среднем интервале методологически некорректно. Геологические системы не работают как часы с фиксированным тактом. Но пространство неопределенности здесь огромно, а вероятность события в следующие несколько столетий крайне мала, хотя и не равна нулю. Более вероятный сценарий в обозримой перспективе – не катастрофическое извержение одного из известных супервулканов, а крупное, но не супервулканическое извержение где-то в зоне повышенной активности. Индонезия, Камчатка, Центральная Америка, Исландия. События класса 7, Тамбора или чуть слабее, реалистично в перспективе нескольких столетий. Его последствия будут серьезными. Их масштаб зависит от того, насколько готова мировая система продовольственного снабжения к нескольким годам нарушенного климата. Именно в этом смысле знание о супервулканах имеет практическое значение здесь и сейчас. Оно формирует понимание диапазона природных процессов. Оно задает шкалу, в рамках которой надо думать о долгосрочной устойчивости продовольственных систем, энергетики, международной торговли. Страна, которая выстраивает свою продовольственную политику с запасом на 2-3 года неурожая, защищена несравнимо лучше, чем та, которая оптимизирована исключительно под нормальные условия. Это не про паранойю, это про понимание того, как работает планета, на которой мы живем. Почему тогда это важно знать и изучать? По нескольким причинам. Первое. Понимание механизмов помогает строить системы защиты. Именно исследование Тамборы дало понимание вулканического охлаждения климата, и этот механизм сегодня рассматривается в контексте климатической инженерии как возможный, хотя и опасный инструмент. Понимание последствий супервулканического извержения помогает проектировать более устойчивые продовольственные системы, разрабатывать аварийные сценарии, оценивать, какие технологии производства еды работают при ограниченной инсоляции. Гидропоника, вертикальные фермы, производство белка из бактерий и водорослей – все это рассматривается как часть сценария продовольственной устойчивости при длительном затемнении. Не фантастика, прикладные разработки, часть которых уже существует. Вторая. Мониторинг и раннее предупреждение. Йеллоустон – один из наиболее изученных вулканических регионов планеты не потому, что он опасен прямо сейчас, а потому что его изучение дает понимание того, как вообще работают подобные системы. Эти знания применимы ко всем активным вулканическим зонам. Сейсмические сети вокруг Йеллоустоуна, GPS-датчики, фиксирующие вспучивание или оседание поверхности, термические датчики гейзеров – все это не мониторинг одной конкретной системы. Это разработка инструментария для понимания всего класса явлений. То же самое происходит на флегрейских полях, в районе Таупа, в других потенциально активных системах. Третья причина – методологическая. Все катастрофы, разобранные в этой серии, объединяет одна закономерность. Они разрушают системы, оптимизированные под стабильные условия. Японские дамбы были рассчитаны на реальные исторические цунами, но не на тысячелетние события. Европейское сельское хозяйство 1815 года не имело резервов под климатический удар от Тамборы. Лиссабон 1755 года не располагал системами быстрой помощи при одновременном землетрясении, пожаре и цунами. Чем сложнее система, тем более она уязвима к тому, что выходит за пределы ее расчетных параметров.
Супервулкан – это явление, которое выходит за эти пределы фактически для любой современной инфраструктуры. Это не повод перестраивать цивилизацию под маловероятный сценарий. Это повод понимать диапазон возможного и проектировать системы с запасом, а не только под ожидаемые условия. Такие системы – это верхняя граница возможного в геологическом масштабе. Не в смысле самого плохого из всех возможных сценариев, а в смысле одного из наиболее мощных природных процессов, на которые способна эта планета. Остальные события серии – Кракатау, Лиссабон, цунами 2004 года, Тамбора, мегацунами в Литуя-Бэй, Сент-Хеленс, Тохоку – это точки на шкале. Супервулкан на том же самом конце этой шкалы, просто значительно дальше. Каждое событие в этой серии показало что-то конкретное. Кракатау, как звук взрыва обходит планету, и как аэрозоли в стратосфере меняют закаты на год вперед. Лиссабон, как 3 катастрофы накладываются в течение одного дня, и что из этого следует для управления городом. Цунами в Индийском океане, как работает механика волны и почему система предупреждения имеет значение. Тамбора, как вулкан влияет на климат планеты на годы и каковы последствия для урожаев. Литуя-Бэй, как геометрия местности превращает региональное землетрясение в физически беспрецедентное явление. Сент-Хеленс, как работает боковой взрыв и почему неверная модель опаснее, чем отсутствие предупреждения. Тохоку, как система защиты встречает явления, превышающие ее расчетные параметры. Санторин, как катастрофа 36-вековой давности, все еще остается предметом активного научного исследования. Супервулкан – не новый тип угрозы поверх всех перечисленных. Это объединяющий сценарий, который включает большинство из них одновременно. Взрыв, сопоставимый с Кракатау в 1000 раз, климатический эффект Тамбора в десятки раз сильнее, цунами от кальдерного обрушения, региональный коллапс инфраструктуры. Сверх этого – долгосрочное глобальное воздействие через атмосферу, которого ни одно из рассмотренных событий в такой мере не производило. Земля производила такие события раньше, несколько раз за последний миллион лет. Тоба, Йеллоустон, Таупа – эти события не уничтожили жизнь на планете. Человечество выжило, хотя было несопоставимо слабее и меньше, чем сейчас. Условия менялись на десятилетия, не навсегда. Что изменилось с тех пор? Мы знаем, что это возможно. Мы понимаем механизм, мы умеем наблюдать за предвестниками. Мы не можем предотвратить супервулканическое извержение, так же, как не можем предотвратить землетрясение магнитуды 9. Но мы можем готовиться к его последствиям, продовольственным, климатическим, логистическим, значительно лучше, чем любая предшествующая цивилизация. И это не потому, что мы непобедимы, а потому, что у нас есть знание, которого у наших предков не было, понимание того, что произойдет, почему произойдет и откуда придет главный удар. Знание не защищает от катастрофы само по себе, но оно – необходимое условие для любой осмысленной защиты. Это явление не верхняя граница того, о чем стоит думать. Это нижняя граница того, к чему стоит быть готовым. Все, что между ним и обычным извержением класса Кракатау, это диапазон реальных событий на реальной планете. Понимать этот диапазон – задача и науки, и тех, кто принимает решения о том, как устроены продовольственные резервы, энергетические системы и международные механизмы реагирования на кризисы. Это не успокоение. Это то, что следует из фактов. Спасибо за внимание. Комментируйте, подписывайтесь на канал.